О, здорово. Здорово. Куда собрался? Да на дачу, вот дров заехал, прикупил. Хороший хоть дрова-то? Думаю, да, продавец сказал, что хорошие камерные сушки. А знаешь, как проверить влажность? Нет, не знаю. У тебя, смотрю, мыльные пузыри есть. Вот возьми их. Да. И? Налей с одной стороны, а с другой их хорошенько подуй. А теперь смотри, что получилось. Ого, здорово, пузырится. Это значит, что в дровах меньше 20% влажности. Значит, они хорошие. Хороший у тебя продавец был. Спасибо, друг, теперь буду знать. Все, давай, пока. Пока.